Всем привет! Сегодня мы будем ремонтировать автомобиль Honda. К сожалению, очередной раз приходится доделывать автомобиль за фирменным сервисом, то есть автосервисом. Проблема заключается в автомобиле в следующем. Автомобиль при торможении издает очень сильный противный скрип. Значит, при общении с хозяевами выяснилось, что автомобиль до этого ремонтировался в сервисе. Заменили все тормозные колодки по кругу. Через какой-то небольшой пробег появился вот этот противный скрип. К сожалению, скрип этот заснять не удалось, так как перед тем, как к нам ехать, автомобиль был помыт и скрип временно исчез. При повторном обращении, значит, в автосервис тот же самый, там посмотрели специалисты, сказали, что необходимо заменить все тормозные диски. Ну, соответственно, это очень все затратно, стоит денег, поэтому попросили нас посмотреть. Ну, при детальном изучении выяснилось следующее. Значит, при замене тормозных колодок сервисмены сняли тормозные колодки родные, на которых были противоскрипные пластины в виде отдельных пластинок. Соответственно, это все вместе с колодками выкинули. Поставили новые тормозные колодки, на которых противоскрипные пластины отсутствуют. Данные колодки покрашены полимерной краской. Соответственно, через какой-то промежуток времени полимерная красочка сточилась. И начался процесс трения металла об металл. То есть металлоколодки и металлосуппорта, и получался противный скрип. Решить эту проблему хотели несколькими путями. Первый путь — это хотели купить противоскрипные пластины заводского исполнения, но, к сожалению, они дорого стоят и срок поставки составляет больше месяца. Поэтому приняли решение купить тормозные колодки с покрытием противоскрипным из полимерным заводским, который уже наклеено на тормозные колодки, и заменить колодки. Ну, процесс замены колодок мы сейчас покажем, там ничего сложного нету. Процесс подъема, съема колеса и тому подобное мы показывать не будем, это все достаточно просто и практически одинаково на всех автомобилях. Приступим непосредственно к замене колодок. Значит, колодки, которые были установлены, они установлены, вот одна противоскрипная пластина осталась, второй нету. То есть предыдущие установщики не установили данные пластины, откуда появился впоследствии скрип. Значит, новые колодки взяли. Ну, так как противоскрипные пластины куда-то дели и уже найти не можем, решили взять новые колодки. Здесь уже заводская противоскрипная пластина приклеена, поэтому как бы мы их поставим. Ну, разборка суппорта здесь несложно. Направляющие откручиваются два винта, расслабляются колодки, снимаются колодки. Соответственно, сборка в обратном последовательности. Очищаем от грязи направляющие. Закладываем колодки как бы немножко по диагонали, потом ее туда заворачиваем. Все, колодка на месте. Вопрос в том, от колодок осталась краска. Соответственно, ее надо будет счистить, убрать эту гадость.
соответственно, протираем поршень от грязи. И в обратной последовательности все ставим. Направляющий поправляем. И болтики закручиваем. Ну все. Так, снятие задних колодок аналогично снятию передних. Не то, что взял. Значит, отворачивается направляющая. Два болтика. Предварительно колодки надо рожать. Здесь вот как бы есть возможность немножко, чтобы цилиндр шел внутрь. На передних немножко посложнее, но тоже в принципе легко. Здесь ручник сделан в барабане, в самом диске, поэтому здесь поршень сжимается просто. У тех, которых ручник выведен на суппорт, там, значит, необходимо поршень имеет маленький ход, и соответственно остальное необходимо будет заворачивать специальным приспособлением. Там есть левая и правая резьба. Ну, колодки аналогичны, то есть без каких-либо покрытий противоскрипных. Соответственно, устанавливаем другие. Здесь уже есть соответствующее противоскрипное покрытие. Ну, новую устанавливается также, немножко по диагонали, отжимаем пружинку, и она заходит. С аналогично с той же стороны точно так же. Ничего сверхъестественного тут нету. Места. Смотрим суппорт. Здесь вроде клея нету. Все статилось. Все. Ставим на место.
закончили мы замену тормозных колодок. Значит, после замены необходимо выполнить следующую операцию. Ее делать надо обязательно. Это необходимо сесть в автомобиль и несколько раз нажать на педаль тормоза. Для чего это надо? При замене тормозных колодок мы колодки отжимаем, соответственно, отводим поршня в крайнее положение. И при этом получается большой зазор между тормозными дисками и колодками. И, соответственно, выбрать этот зазор за одно нажатие на педаль тормоза сделать невозможно. И в случае, если вы будете начинать движение на автомобиле и вам необходимо будет остановиться, да, ну, из гаража выезжать или еще что-нибудь, то при нажатии на педаль тормоза у вас просто тормозов не будет. При этом можно совершить ДТП, то есть врезаться или еще что-нибудь с испуга. Поэтому прежде чем сели в автомобиль, необходимо несколько раз нажать на педаль тормоза до упора. Для того, чтобы у нас вышли поршня тормозные и придвинули колодки как можно ближе к тормозному диску. Ну, из основного все. Подписывайтесь на наш канал. Будем делать много чего интересного. Делаем мы это, в принципе, для хобби. Это не наша основная работа. Подписывайтесь, ставьте лайки. Смотрите наше видео. Всем спасибо.